Сегодня мы раскроем 10 секретов мужского обаяния, которые помогут вам стать по-настоящему неотразимым. Эти секреты основаны на глубоком понимании психологии и межличностных отношений. Они были отобраны благодаря многолетнему опыту и исследованиям в области социальной динамики и личностного роста. Обаяние – это не просто внешняя привлекательность, это комплекс качеств, которые вызывают чувство восхищения и уважения у окружающих. Это умение быть внимательным и заботливым, проявлять искренний интерес к людям и умение слушать. Обаяние заключается в способности создавать положительные эмоции в общении, быть уверенным в себе, но не высокомерным. Каждый из вас может развить в себе эти качества и стать тем, к кому тянутся люди, кто вдохновляет и привлекает. В этом ролике мы поделимся с вами проверенными методами, которые помогут вам раскрыть свой внутренний потенциал и показать себя с лучшей стороны. Если вы готовы начать путь к личному преобразованию и хотите узнать, как стать более привлекательным в глазах других, то продолжайте смотреть. Мы обещаем, что информация будет полезной и практичной. Запаситесь бумагой и ручкой, потому что эти советы действительно стоят того, чтобы их записать. Давайте вместе сделаем первый шаг к новой, более яркой и успешной версии себя. Давайте начнем. Первый секрет. Искренность. Подлинность притягивает. Когда я был искренен в своих чувствах, люди вокруг начинали относиться ко мне более доверительно. Искренность может изменить вашу жизнь и отношения с окружающими. Искренность – это не просто слово, это философия жизни. Подлинность притягивает, и это не просто мое мнение, это факт, подтвержденный многолетним опытом и наблюдениями. Когда я был искренен в своих чувствах, люди вокруг начинали относиться ко мне более доверительно. Искренность создает атмосферу открытости и доверия, которая является основой для построения крепких и здоровых отношений. В мире, где каждый стремится продать что-то, будь то продукт или идея, искренность становится редкостью. Но именно она отличает настоящего профессионала от толпы. В маркетинге, где каждый контакт с клиентом может быть решающим, искреннее желание помочь и предоставить ценность без скрытых мотивов может стать вашим главным конкурентным преимуществом. Также искренность играет ключевую роль в личных отношениях, особенно с женщинами. Понимание их психологии начинается с понимания себя и своих истинных желаний и мотивов. Женщины, как и мужчины, ценят тех, кто может быть открытым и честным, кто не боится показать свои слабости и одновременно уважает их силу. Искренность не означает отсутствие тактики или дипломатии. Это искусство быть собой, не теряя уважения к другим. Стоицизм учит нас, что контроль над собственными эмоциями и поступками – это путь к внутреннему спокойствию и гармонии с окружающим миром. Искренность в сочетании со стоицизмом позволяет нам быть уверенными в себе и в своих отношениях с другими. Помните, искренность – это не только о том, что вы говорите, но и о том, как вы это говорите. Тон, мимика, жесты – все это передает ваше истинное отношение к собеседнику. И если вы искренне, это чувствуется. Это создает мост между вами и вашими слушателями, между вами и вашими близкими, между вами и вашими клиентами. Второй секрет. Уникальный стиль, создание собственного стиля в одежде и поведении. Я заметил, что когда выражаешь свою индивидуальность, это вызывает интерес у окружающих. Уникальный стиль – это не просто одежда, которую вы носите, это отражение вашей личности, ваших убеждений и вашего взгляда на мир. Это способ несловесного общения с окружающими, который может многое сказать о вас, даже не произнеся ни слова. Когда вы создаете свой стиль, вы не просто следуете модным тенденциям, вы выбираете то, что говорит о вас, что делает вас узнаваемыми и запоминающимися. Это может быть определенный цвет, который вы часто носите, уникальный аксессуар или даже особенный способ сочетания вещей. Но почему это так важно? Потому что в мире, где мы постоянно сталкиваемся с информационным шумом, важно иметь возможность выделиться и быть запомненным. Ваш уникальный стиль может рассказать историю, может вызвать эмоции и ассоциации, которые останутся с человеком надолго. И здесь мы подходим к психологии. Люди склонны интересоваться тем, что выходит за рамки обыденного, что привносит в их жизнь что-то новое и необычное. Когда вы выражаете свою индивидуальность через стиль, вы не только привлекаете внимание, но и можете вдохновить других на самовыражение. Так что не бойтесь экспериментировать.
Найдите то, что работает именно для вас, и не бойтесь этим делиться с миром. Ваш стиль – это ваша история, и только вы можете ее рассказать. Третий секрет. Глубина мысли. Показывайте, что ваши мысли глубоки и разнообразны. Глубина мысли может обогатить наш внутренний мир и помочь нам в отношениях. Глубина мысли не означает сложность или запутанность идей. Это способность видеть за пределами поверхностных явлений, достигать сути вещей и применять эти знания в жизни. В отношениях это означает умение понимать и принимать чувства другого человека, видеть мир его глазами и строить глубокие, осмысленные связи. В стоицизме учат, что наши реакции на внешние события можно контролировать через самосознание и самодисциплину. Применительно к отношениям это означает, что мы можем выбирать, как реагировать на слова и действия других. И этот выбор может быть осознанным и продуманным. Давайте рассмотрим пример. Вы находитесь в конфликтной ситуации, и ваш первый импульс – отреагировать эмоционально. Но если вы остановитесь и подумаете, используя глубину мысли, вы можете увидеть корень проблемы и найти решение, которое будет удовлетворять обе стороны. Глубина мысли также помогает нам быть более терпимыми и открытыми к новым идеям. В маркетинге это может означать способность видеть потребности и желания клиентов на более глубоком уровне и создавать компании, которые говорят непосредственно к их сердцам. В заключение, глубина мысли – это инструмент, который помогает нам лучше понимать себя и других. Она позволяет нам строить более глубокие и значимые отношения, быть более эффективными в работе и жить более осознанной и удовлетворенной жизнью. Четвертый секрет. Тактичность – умение говорить правду так, чтобы не обидеть. Я научился выражать свое мнение, не задевая чувства собеседника. Это навык, который требует не только понимания чувств других, но и умения выражать свои мысли так, чтобы они были услышаны, но не ранили. Тактичность – это не просто выбор правильных слов, это глубокое понимание того, что слова имеют вес, и каждая из них может повлиять на наши отношения. В моем опыте ключ к тактичности лежит в 3 основных принципах. 1. Эмпатия. Поставьте себя на место собеседника. Попытайтесь понять его перспективу и чувства. Это поможет вам оценить, как ваши слова могут быть восприняты. 2. Ясность. Будьте четкими в своих высказываниях. Не позволяйте двусмысленности или неопределенности вызвать недопонимание. Однако ясность не должна быть жесткой, она должна быть сбалансирована с сочувствием. 3. Уважение. Независимо от того, согласны вы с кем-то или нет, всегда подходите с уважением. Уважение к чужому мнению и чувствам – это фундаментальный аспект тактичности. Теперь, как применить эти принципы на практике? Допустим, вам нужно обсудить с коллегой его работу, которая не соответствует стандартам. Вместо того, чтобы сказать «это плохо сделано, попробуйте. Я вижу твою старательность в этом проекте, но давай посмотрим, как мы можем улучшить эти аспекты, чтобы они соответствовали нашим стандартам». Важно помнить, что тактичность не означает избегание правды или ее замаскировывание. Это означает представление правды таким образом, чтобы она была принята без создания негативных эмоций. 5 секрет. Спокойствие. Способность сохранять спокойствие в стрессовых ситуациях. Мое спокойствие в критический момент помогло команде не потерять самообладание. Как достичь внутреннего спокойствия и сохранять его даже в самых сложных жизненных ситуациях? Спокойствие – это не просто эмоциональное состояние, это результат глубокой внутренней работы и понимания себя. Это умение не реагировать мгновенно на внешние раздражители, а дать себе время на обдумывание и принятие взвешенного решения. Важно понимать, что спокойствие – это не отсутствие эмоций, а контроль над ними. Как же развить в себе это качество? Давайте рассмотрим несколько ключевых моментов. 1. Осознанность. Начните с практики осознанности. Учитесь замечать свои эмоции, не позволяя им управлять вами. Когда вы начинаете понимать, что происходит внутри вас, вы можете лучше контролировать свои реакции. 2. Дыхание. В моменты напряжения сосредоточьтесь на своем дыхании. Глубокое и размеренное дыхание помогает снизить уровень стресса и возвращает чувство контроля. 3. Подготовка. Подготовьтесь к возможным стрессовым ситуациям заранее. Проработайте различные сценарии и ваше поведение в них. Это поможет вам оставаться спокойным, когда что-то пойдет не так. 4. Относительность.
Помните, что большинство ситуаций не так критичны, как могут казаться на первый взгляд. Учитесь видеть большую картину и не давать мелочам взять над вами верх. 5. Самодисциплина. Развивайте в себе самодисциплину. Чем сильнее ваша воля и самоконтроль, тем легче вам будет сохранять спокойствие в сложных ситуациях. 6. Поддержка. Окружите себя людьми, которые поддерживают ваше стремление к спокойствию. Общение с такими людьми может быть очень полезным и вдохновляющим. 7. Практика. И, конечно же, практика. Спокойствие – это навык, который требует постоянного развития и улучшения. Чем больше вы практикуетесь, тем лучше у вас получается. И помните, ваше спокойствие – это ваша сила. В критический момент именно оно помогает не потерять самообладание и принять правильное решение. Спокойствие дает вам возможность видеть ясно, действовать разумно и сохранять уверенность в себе. 6 секрет. Жизненная энергия. Демонстрируйте свою энергию и страсть к жизни. Мой энтузиазм заразил коллег, и мы достигли великолепных результатов. Жизненная энергия и страсть могут стать ключевыми факторами успеха в любом начинании. Это не просто слова, это философия, которая может изменить вашу жизнь. Жизненная энергия – это та сила, которая движет нами каждый день. Это то, что заставляет нас вставать утром и делать то, что мы любим. Это искра, которая превращает обычные действия в творчество, а работу – в искусство. Но как ее разжечь и сохранить? 1. Найдите свою страсть. Чтобы ваша энергия была неиссякаемой, вам нужно заниматься тем, что действительно любите. Найдите то, что вызывает у вас огонь в глазах, и позвольте этому направлять вас. 2. Питайтесь позитивом. Окружите себя людьми и вещами, которые вдохновляют вас. Позитивное окружение – это питание для вашей энергии. 3. Учитесь у лучших. Обращайтесь к опыту тех, кто уже достиг того, к чему стремитесь. Их знания и мудрость могут стать вашим компасом. 4. Берегите свои силы. Научитесь распознавать, что действительно важно, а от чего можно отказаться. Не растрачивайте свою энергию впустую. 5. Практикуйте благодарность. Благодарность за то, что у вас уже есть, открывает двери для новых возможностей и энергии. 6. Отдыхайте и восстанавливайтесь. Даже самые энергичные люди нуждаются в отдыхе. Восстановление сил – это необходимый элемент поддержания вашей энергии. 7. Делитесь энергией. Не бойтесь делиться своей страстью с другими. Ваш энтузиазм может стать искрой для кого-то еще. 8. Относитесь к жизни как к приключению. Каждый новый день – это возможность для открытий. Воспринимайте жизнь как путешествие, полное удивительных моментов. 9. Будьте готовы к переменам. Жизнь полна неожиданностей, и ваша гибкость поможет вам адаптироваться к любым обстоятельствам. 10. Помните о цели. Четкое видение того, куда вы направляетесь, придаст вам сил и уверенности в каждом шаге. Моя жизненная энергия – это то, что помогает мне и моей команде достигать поставленных целей. Это то, что заражает окружающих энтузиазмом и позволяет нам вместе творить великолепные дела. Помните, ваша энергия – это ваша сила, ваш двигатель и ваш свет в туннеле. Используйте ее мудро, и вы увидите, как она приведет вас к невероятным результатам. 7 секрет. Мудрость. Делитесь своим жизненным опытом и уроками. Мои истории о преодолении трудностей вдохновляли других. Я хочу поделиться с вами историей, которая, я уверен, вдохновит вас так же, как она вдохновила меня. Это история о преодолении, о том, как встречи с трудностями могут стать кузницей нашего характера. Ведь именно в моменты испытаний мы обнаруживаем в себе силы, о существовании которых даже не подозревали. Однажды, столкнувшись с кризисом, который казался непреодолимым, я обнаружил, что каждая проблема несет в себе зерно возможности. Это было не просто падение, это был шанс взглянуть на мир под другим углом и обрести новое понимание. Я узнал, что мудрость не приходит с возрастом, она приходит с опытом. И не просто с опытом, а с осмысленным опытом. Каждый раз, когда мы сталкиваемся с трудностями, мы должны задать себе вопрос: что я могу извлечь из этого урока? Как это может сделать меня лучше? И вот что я понял: наши трудности – это наши учителя. Они заставляют нас остановиться и переосмыслить наш путь. Они побуждают нас к размышлениям и саморазвитию.
Иногда они даже направляют нас на новый путь, который оказывается гораздо лучше предыдущего. Так что, друзья мои, когда вы сталкиваетесь с препятствиями, не спешите их проклинать. Возможно, именно они являются тем самым толчком, который нужен вам для роста. Помните, что в каждой трудности кроется возможность стать сильнее, мудрее и более сознательным. 8 секрет. Создание интриги. Умение быть загадочным в нужный момент. Я обнаружил, что небольшая таинственность может усилить интерес к вашей персоне. В мире, где каждый шаг может быть отслежен, а каждая мысль предсказана, остается одно могущественное оружие, которое может изменить ход игры – таинственность. Небольшая доля загадочности может привлечь внимание и вызвать неподдельный интерес к вашей персоне. Создание интриги – это искусство, которое требует тонкости и умения чувствовать грань. Как же быть загадочным, не переходя границы и не становясь недоступным? Вот несколько стратегий. 1. Информационный баланс. Делитесь информацией о себе, но оставляйте место для воображения. Например, расскажите интересный факт из своего опыта, но не раскрывайте всех деталей. Это заставит собеседника задуматься и захотеть узнать больше. 2. Задавайте вопросы, показывайте интерес к другим. Это отвлечет внимание от вашей личности и создаст вокруг вас ауру тайны. 3. Неожиданные поступки. Иногда делайте что-то неожиданное, что не соответствует общему восприятию о вас. Это может быть нечто простое, как необычный выбор блюда в ресторане или нестандартный подход к решению задачи. 4. Тайминг. Знайте, когда говорить, а когда молчать. Молчание может быть куда более громким, чем слова, и в нужный момент может усилить интерес к вашей персоне. И помните, интрига – это не о том, чтобы играть с чувствами других или манипулировать ими. Это о том, чтобы создать вокруг себя атмосферу, которая пробуждает любопытство и желание узнать вас лучше. Используйте эти стратегии с умом и уважением к окружающим, и вы увидите, как изменится отношение к вам. 9 секрет. Вдохновение. Будьте источником вдохновения для окружающих. Мои идеи и проекты часто вдохновляли друзей на новые начинания. Вдохновение – это нечто, что не удается поймать, но когда оно приходит, оно способно изменить мир вокруг нас. Каждый из нас может стать источником вдохновения, и в этом нет ничего сверхъестественного. Это не требует особых навыков или талантов. Это требует лишь быть собой и делиться своим видением мира. Представьте, что каждое утро вы просыпаетесь с мыслью о том, что сегодня вы сделаете что-то значимое. Что-то, что заставит других остановиться и задуматься, что-то, что подтолкнет их к действию. Ваши идеи могут быть простыми или сложными, но если они исходят от сердца и наполнены страстью, они найдут отклик. Мои проекты, будь то креативные начинания или социальные инициативы, всегда были направлены на то, чтобы вдохновлять. Я верю, что каждый человек обладает уникальной искрой, которая может зажечь огонь вдохновения в других. И когда мы делимся этой искрой, мы не только помогаем другим увидеть новые возможности, но и укрепляем свою внутреннюю силу. Давайте рассмотрим пример, который поможет вам увидеть, как вдохновение может стать катализатором изменений. Представьте себе человека, который каждый день ходит на работу, выполняет свои обязанности, но при этом чувствует, что что-то в его жизни не так. Он мечтает о том, чтобы начать свой бизнес, но страх перед неизвестным и потенциальным риском заставляет его откладывать этот шаг. Однажды он встречает человека, который уже прошел этот путь, открыл свой бизнес, столкнулся с трудностями, но не сдался и теперь успешно развивает свое дело. Этот человек делится своей историей, рассказывает о своих ошибках и уроках, которые он из них извлек. И самое главное, он говорит о том, как важно следовать своему призванию и не бояться делать шаг в неизвестность. Этот разговор стал для нашего героя точкой невозврата. Он понял, что если другие могут, то и он сможет. Он начал планировать, изучать рынок, общаться с потенциальными клиентами и, наконец, открыл свой бизнес. Было много трудностей, но вдохновение, которое он почерпнул из разговора с успешным предпринимателем, помогло ему не сдаваться и двигаться вперед. Этот пример показывает, как один человек и его история могут вдохновить другого на великие дела. Вдохновение приходит в разных формах, и иногда достаточно просто поделиться своим опытом, чтобы зажечь искру в другом человеке. И последний 10 секрет.
Непринужденность. Будьте естественны в общении. Моя способность вести себя естественно в любой компании всегда привлекала к мне внимание. Это качество, которое не только привлекает к вам людей, но и создает атмосферу доверия и открытости. Непринужденность – это искусство быть собой, не чувствуя дискомфорта или стеснения при выражении своих мыслей и чувств. Это не означает, что вам всегда будет комфортно в любой ситуации, но это означает, что вы можете сохранять спокойствие и оставаться собой, несмотря на внешние обстоятельства. Как же достичь такого уровня непринужденности? Во-первых, это понимание того, что каждый из нас уникален. Не стоит пытаться копировать чужое поведение или манеру говорить, это только отдаляет вас от истинной непринужденности. Вместо этого сосредоточьтесь на своих сильных сторонах, развивайте их и используйте в общении. Во-вторых, важно уметь слушать. Непринужденность в общении достигается не только через говорение, но и через внимательное и заинтересованное слушание собеседника. Это показывает уважение к мнению другого человека и способствует более глубокому и значимому общению. И последнее, но не менее важное – уверенность в себе. Непринужденность приходит с пониманием и принятием себя. Когда вы уверены в себе, вы не боитесь выразить свое мнение или поделиться личным опытом. Это не значит, что вам всегда будут соглашаться, но это дает вам свободу быть истинно непринужденным. Так что, если вы хотите привлекать к себе внимание и создавать приятную атмосферу вокруг себя, начните с развития непринужденности в общении. И помните, что это путешествие, а не мгновенное преображение. Практикуйтесь, экспериментируйте и не бойтесь быть собой. Эти уроки не просто советы, это философия жизни, которая поможет вам стать по-настоящему неотразимым. Попробуйте внедрить их в свою жизнь, и вы увидите, как они изменят ваше восприятие себя и окружающих.